замерло все до рассвета, организм погружается в сон. Только в сонной артерии где-то одинокой блуждает гормон. Только в сонной артерии где-то одинокой блуждает гормон. То проносится по кровотоку, то рецептор начнет раздражать, словно ищет в потемках кого-то и не может никак отыскать. Словно ищет в потемках кого-то и не может никак отыскать. Ночью бродит по тихим затокам, коронарную вену зайдет, и разбуженный криком гормон организм возбужденный встает. И разбуженный криком гормон организм возбужденный встает. И ответя на вопрос лаконично: сколько можно без дела блуждать? На кого ты такой специфичный? И куда тебя надо послать? На кого ты такой специфичный? И куда тебя надо послать? Может, радость твоя недалека, но не знаю, ее ли ты ждешь. Что ж ты бродишь всю ночь одиноко? Что ж ты девушкам спать не даешь? Что ж ты бродишь всю ночь одиноко? Что ж ты девушкам спать не даешь?